сегодня законы, поэтому я хотел бы поделиться своими наблюдениями, наблюдениями старыми. Года три, может ну, даже пять назад, когда я еще был студентом, ну, как любой подросток, в общем, я интересовался компьютерными играми. Это сейчас наблюдение про цензуру хочу в России рассказать, какая она там у них, что нам сейчас угрожает. Есть компьютерные игры, есть журналы по ним, есть очень известный журнал «Игромания». Однажды Путин решил пропиариться фанты покидать, про то, что сделать вид, что прям, компьютерные игры могут хорошо делать в России. А, в общем, тогда еще не могли. Сейчас уже были ну, ладно, это отдельно. Так вот, устроил конференцию, пригласил иностранных гостей. Э, Заманили их туда. В итоге конференция была провальнейшая. И этот журнал раскритиковал э, ее. Э, каче, э, в общем, про, про, организацию, там, что ужасно приняли и все такое. Это сделал видео сюжет. Записал на лазерный диск, продал как приложение к журналу. Этот журнал из этой издания. В общем, следующий номер, который я читал, был очень милый. В том плане, что они говорили, чуть ли не... у нас глаза повылазили, мы не видели, мы ничего не понимаем, мы вообще там не были. Это все разоблачение вот такое вот сразу. Вы представляете, до, до чего докатилась цензура, если она пуска несерьезные, развлекательные журналы цензурит. да? Представляете? Вот такое может нам действительно урожать. Аньба! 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 Ань